Ты столько зла несешь своей, и никто от души исполняется и актерские данные. Мы первые в Украине, кто поставили украинско-французский музыку, То есть, как когда-то в Нотр-Дам ставили везде, вот мы решили, что в Украине должен быть первым Дунжуан. Мы стартуем с нашего родного города Харьков. Мы стартуем по всей Украине, с украинским туром. И будем рады видеть полные залы, ну, в наше такое нелегкое время мы искренне хотим, чтобы все зрители получили максимальное количество положительных эмоций, отвлеклись и э, вспомнили, что такое любовь. И что любовь ⁇ это самое сильное чувство на свете, которое всегда побеждает.